снимаете с пострадавшим. Mm -hmm. Протива. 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 Самое первое. Да, это сразу за 3 балла будет Значит, потом падение потерпило что То есть нужно идти аккуратно. Можно ну, бежать там и решить, но чтобы mm -hmm. так и не mm вылазить. -hmm. Ну, чтобы он да. И тортание потерпило во земли под час То есть его там положить, чтобы он бежал, руки там там, ноги все Ну и что касается по вам, значит, это, значит, не на промоквитру. то есть когда будете раздеваться, mm -hmm. я буду там лицом ко мне торкание зараженного водяного участника. Вы поняли, Поэтому станете друг друга пошире. Это, это же, скажем так, на то безопасность и на время не влияет. Значит, затея противогаза после, после полного снятия костюма L1. Противогаз после него? Нет, первый Снимайте а, да. да, да. противогаз и потом рукавицы, снимайте все остальные не растет за легко. Вот. И потом и привык, А где Тамара? Противогаз отрыкается отличной а части а а, да. То есть, если кто-то его оставит на себе, когда будет развиваться, это эта вот часть интереса. тереться Еще потом противас снимать и Сняли поклю верхнюю, так потом сняли вот они как и все такое. Как одевать, вы видели немножко, да? Ну подскажем, если получаться, то застыли. Так, сейчас время Готовы? Так, приготовились, поехали. Там кулыка не получается, придавили ее там ногой, коленом, не переможет. В первую очередь деваются брюки. Включайте воображение. Ты смотри, смотрите, что лямки были вот эти вот оптяные по разной стороне. Чтобы вы там не на одну сторону переоделись. За уши цеплять надо. На ухо сидим. Димка, чуть-чуть? Да-да, маловатый. одна девочка должна быть обязательно в команде. Вы, вы Да, давай девочка быть Да, девочка, давай туда на эту самую. Ого. То, ли она, то ли... а она там, наверное, на этот, нахрен. Не, она пострадавшая. Меняй тогда вот Хорошо. Оксанка, руки с носилок не высовывать. Получается? Перекрутили, когда одевали а ну ничего, ничего, ну что. Мы не на время, мы на правильность технику. Главное, чтобы что правильно. в ваша, скажем так, ситуация в жизни. Через, через лобу, пустыни, Андрюха попался. Маловатый ты просто. Вытягивайте пупли. Oh,

Противогаз Не спешить, не спеши, чтобы это все... Еще... Голова не поднимите. Ты как врачка. Это вот дышка, дышать в нем. Ну так да, что делать? Дыши. А ты что? Да, дышите, он тоже не противогаз. я помню чудное мгновение, когда я снял противогаз и свежий воздух нас ударил, О, и слезы вымерли из глаз. <laughs> <laughs> Так, сейчас, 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 сейчас. Вы уже готовы, да? Сейчас, сейчас, сейчас. Подождите, подождите. Когда все четыре человека сейчас глянем на правильность, потом. Так, рукавицы. А встаньте, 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 встаньте. Не кусают комары, нет? Не, не. Нормально, да? Так, смотрим.

Голова не с той стороны. Голова сядет. Голова сядет. Перевернись, когда Да, вот так, да. Что там, бери? Да. А так, давай сильно. Да. Ничего, ничего, пускай его коврика Он стоит, конечно, гадает, аккуратненько. Все. Руки держите, чтобы это самое. Взяли четверо. Ты, наверное, развернулся бы лучше. Не снимайте, не снимайте. Ну, теперь его говорил, сюда лицом ко мне, друг от друга подальше снимаем противогаз. Пошире так становимся, чтобы просили. Пошире, ста, Еще шире ста, Пошире ста. отходите Пошире. друг от друга так вот. Да, просили. снимаем последний очередь. 哇哦！啊，我操！我操！我操！我操！我操！我操！我操！我操！我操！我操！我操！我操！我操！我操！我操！我操！我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我我